Здорово всем, сегодня я расскажу про то, что же делать, если у вас начало скрипеть кресло в районе топ-гана, то есть под сидушкой. Когда вы садитесь на кресло, либо встаете, или же качаетесь на нем. Издается такой вот звук. Все буду показывать и рассказывать на примере своего кресла Thunder X3 TGC 12B черного цвета 20 века. Купил я это кресло примерно в феврале этого года, с момента покупки прошло примерно 5 месяцев, и вот только недавно у меня начала появляться такая проблема, что когда я встаю с кресла, либо сажусь на него, или же в крайнем случае качаюсь, происходит неприятный скрип. Написала в техподдержку Thunder X3, мне посоветовали смазать этот самый механизм. Нет проблем, взял обыкновенную 40-ю ВДшку, поднял кожух от топгана, пшикнул туда и на всякий случай пшикнул еще чуть выше вот этой вот самой пружины. После того как пшикнул, к сожалению, проблема не пропала. Кресло все так же скрипело. И, ребят, оказывается, в моем случае скрипит не сам топган, а основание, на котором прикреплен этот самый механизм качания. И скрип происходит примерно в районе передней оси крепления этого механизма. То есть, когда вы садитесь на кресло, в передней части происходит скрип. Что же я предпринял, чтобы исправить эту проблему? В комплекте с этим креслом шли вот такие вот кружочки. Ребят, извините, я неграмотный в этом вопросе, не знаю, как они называются. Ну, в общем, вот такие вот кружочки шли вместе в комплекте с креслом. Их надо было одевать на какие-то определенные болты, но не на топган, а, например, на болты в спинке, по бокам и так далее. Но по инструкции вот эти вот кругляшки не надо было одевать на болты, которые крепят топган. Итак, что же я сделал? Так как скрип у меня происходит в передней части топгана, я взял ключ, который шел в комплекте, открутил передние два вот этих вот огромных болта по очереди, вооружился ВДшкой 40-й, пшикнул в эти две дырки, куда вкручиваются вот эти болты. Блин, странно прозвучало, а ну-ка уберите свою фантазию. И после этого на вот эти два передних болта я взял и одел вот эти вот кругляшки, которые шли в комплекте. Я их называю ограничители. Ну, для данной ситуации это на самом деле выглядит как ограничитель. Итак, одеваем на каждый болтик по одному ограничителю. Перед вкручиванием пшикаем обязательно туда ВДшкой и после этого закручиваем. И, ребят, на удивление, в моем случае вот эти вот два кругляшка мне помогли. И после того, как я полностью закрутил вот эти два болтика, которые крепят топган в передней его части, скрип прошел. Оказывается, проблема была все-таки не в топгане. Я точно не знаю, из-за чего начал происходить вот этот самый скрип. Обратите внимание, на задние два болтика я не одевал вот эти два ограничителя, а одел их только на передние два. Но если у вас вновь появится скрип в каком-то другом месте на вашем кресле, то, ребят, незаменимая вещь и помощник в решении всех этих скрипов является обыкновенная 40-я ВДшка. Эта проблема со скрипом у меня появилась примерно вроде бы 3 июня. Я ее решил сразу же. И вот сейчас я записываю это видео в 12:51 15 числа 6 месяца 2020 года. Скрипа пока что никакого в районе топгана нету. Поэтому, ребятушки, вот такое вот решение. И да, некоторые сейчас напишут в комментариях, что зачем ты накрыл кресло простынкой. Но, ребят, это связано с тем, что сейчас у нас в Белгороде адская жара. Бывает, температура подскакивает до 30 градусов. И так как кресло с искусственной кожей, даже при недолгом сидении все тело адски потеет. Именно поэтому я одел на кресло вот такую простынку, и телу нормально, и креслу тоже, потому что если вы будете сидеть весь потный в этом кресле, то со временем на поверхности искусственной кожи образуются такие вот жирные блестящие пятна, которые не так уж и просто оттереть. Ну и сейчас вот, как вы видите, я поднял простынку, потому что некоторые напишут, что Влад, наверное, у тебя там треснула кожа или еще какая-то проблема, либо нитки разошлись. Нет, ребят, кресло до сих пор в идеальном состоянии. Повторюсь, температура подскакивала до 30 градусов, я под кондиционером лежу, умираю, а что на улице происходит, мне даже страшно представить. Вот такое вот было решение проблемы. Всем спасибо за внимание, с вами был я, Влад Ярмов, всем удачи и всем пока-пока. Если ты уже подписан на мой канал, то не забудь, пожалуйста, нажать еще на этот колокольчик. Нажав его, ты будешь получать уведомления о новых видео.